Оптик. Коррекция зрения при близорукости, дальнозоркости и астигматизме. Лечение катаракты. Магнитогорск. Советская, 219, блок Б. Утро самое скостает, детки сам меня зовет. Матерла сковала кошка, годисечку мне водушка. Сепчин мамин голосок, посыпайся, мой дозок. Звезды спят на крышах, дети спят в кроватках. Рыжий кот Мурлыка вышел на карниз. У него на лапках белые перчатки, у него на шее белая кис-кис. Вместо микрофона хвост берет Мурлыка. Песенка не новая, но зато своя. Кис-кис, мяу, вот и вся музыка. Кис-кис, мяу, вот и все слова. День стоял веселый, ранней весной. Шли мы после школы, я да ты со мной. Куртки нараспашку, шапки на бекрень. Шли куда попало, в первый теплый день. Шли куда попало, просто наугад. Прямо и направо, а потом назад. А потом обратно, а потом кругом. А потом в припрыжку, а потом бегом. Весело бродили, я да ты со мной. Весело вернемся к вечеру домой. Весело расстанемся, чего нам унывать. Весело друг с другом встретимся опять. Поздравляю всех детей с праздником 1 июня, с праздником День защиты детей. Я желаю всем, чтобы не теряли родителей, то есть не были плохими родителями. У меня все. Ворона и лисица. Сколько раз твердили миру, что лесть грустна, вредна, но только все не впрок, и сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. И ворона, взгромоздясь, позавтракать уже совсем уж собралась, да призадумалась, а сыр во рту держала. Ту лиса близехонько бежала. Дух лису остановил, лисица видит сыр, лисица сыр пленит. Дух к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит. Говорит так сладко, чуть дыша, голубушка, как хороша. Ну что за шейка, что за глазки, рассказывает так прямо сказки. Какие перышки, какой носок, и верно ангельский быть должен голосок. Спой, светик, не стыдись, что ежели сестрица, при красоте такой и петь-то мастерица. Ты бы царь-птица. Еще не нас похвал, возжил голова, а в радости в зубу дыхание сперла. На приветливой лисице на слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал с ним в лоб, толка такова. Я учусь по букварю, соберу все игрушки и Сереже подарю. Деревянную посуду я пока дарить не буду. Заяц ноль, мне самой ничего, что он хромой. Много лет тому назад, в мире звездных тайн, у меня была своя детская мечта. Улыбнулась мама мне, за руку взяла, научила песенке, что жизни помогла. Что манит птицу? Высота, высота. Рыбам снится глубина, глубина. Все успеешь, не спеши, посчитай. Раз, два, три. Ба-ба-ба, уснул Витёк. Пьёк-ка водку на пачок. Плачет птица, кает уй. У неё большое горе. Свои люди, бедные киски, не дают украсть сосиски. Мам, я тебя люблю! Всем привет, меня зовут Ярослава. Белая береза под моим окном принакрыла снегом, точно серебром. Стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. То на стенке, то на потолке, то на телевизоре, то на рукаве. То садится солнышко, наступает ночь. Мечи солнца в садике убежали прочь.
Поздравляю всех детей города Магнитогорска с праздником. Камера. Вы сегодня в первый класс. Все уходите от нас. Вас, ребята, малыши, поздравляют от усы. Поздравляю День защиты детей, всех детей. Поздравляю всех детей с желаниями долгого дома и долгих праздников. Всех детей поздравляю с 1 июня и желаю классного лета. Я хочу поздравить свою маму, моего брата и мою сестру, потому что они самые лучшие. Я люблю свою семью. Поздравляю всех здоровых детей. Супер! Рисовал Иван в альбоме, флаги красные на доме. Ордена надели деды, нынче праздник День Победы. День Победы, День Победы. День Победы. В небе праздничный салют, отмечает этот праздник все вокруг и там и тут. Я желаю всем на свете мира, счастья и тепла, без войны и под мирным небом, чтобы жили мы всегда. Счастье всех люблю. Мы хотим добра, хороших детей. Они мне не зла делали, добра все делали. Оборванного Мишку утешала девчушка в изувеченной избе. Не плачь, не плачь. Сама не доедала, пол сухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались, смешалась с кровью черная земля. Была семья, был дом, теперь остались совсем одни на свете ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем. И смерть вокруг летала злою птицей, бедой нежданной приходила в дом. Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу, и мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сочники говорят. Звенит звонок и в каждый час, как будто в страшном сне. Сначала я влетаю в класс, потом влетает мне. Жизнь стала для меня кромешным адом. Нам задают ужасно много надо. А если дома вовсе не бывать, куда же будут задавать? Я с бабушкой своей дружу давным-давно. Она во всех затеях со мной заодно. Без бабушки, не испечь оладушки. Котлеты пережарятся, свернёт молоко. А с бабушкой, бабусенькой все сразу станет вкусненько. Живется в доме весело и дышится легко. Я с ней не знаю скуки, и все мне любо в ней. Но бабушкины руки люблю всего сильней. Без бабушки, не испечь оладушки. Котлеты пережарятся, свернется молоко. А с бабушкой, бабусенькой все сразу станет вкусненько. Живется в доме весело и дышится легко. Всем привет, меня зовут Алина, я танцую танец банан. Я банан. Я банан, банан. Чищу банан. Чищу банан. Дули, дули, дуливай. Дули, дули, дуливай. Я таю папра. Я таю папра. Еще раз. Комиссионный магазин «Учебник». Покупка и продажа новых и БУ учебников по выгодным ценам. Завинягина 10, 444, 150. Автомастерская Александра Беляева осуществляет кузовные работы. Вытяжку кузова на стапеле. Ждем вас. Карла Маркса 158/3, телефон 43-90-88. Доступный дом с землей, чистовой отделкой, со всеми подключенными коммуникациями за 2 миллиона 700 тысяч. Принимаем квартиру в счет строительства. 43-90-40. Детский сад наш, до свидания. Мы уходим в первый класс, хоть и грустно расставание, не волнуйся ты за нас. Я передаю всем привет маме, папе, бабушке, дедушке. Привет, мама, у тебя сегодня день рождения, и я тебя поздравляю с днем рождения. Я тебя люблю и желаю тебе счастья и здоровья. Чунга-чунга-чунга!
И пошел джунга-джангар, первый год. Чудо-воздух, сутянул легко и пост, джунга-джангар. А я... Баба без березки, надо ласку плыть. Больше нет мороза, тик-тик-тик. Вот звучит канавки, пусть твоего черёк. И нельзя на лапки, скок-скок-скок. Я хочу пожелать всем с Днём защиты детей, чтобы у каждого ребёнка сбылась своя мечта. Что-то странное творится. Мама спит, а папа нет. Очень рано он проснулся. Сразу как настал рассвет. Быстро сбегал цветами и принес вкуснейший торт. А в руках цветной пакетик. Был он чем-то очень горд. Нарядил меня в рубашку и вручил мне листок. 8 марта поздравляю, маме расскажу стишок. Если б не было школ, до чего человек бы дошел? До того б человек докатился, в дикаря бы опять превратился. До того б человек докатился, в дикаря бы опять превратился. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Всем привет, я хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, с этим, чтобы хочу пожелать всем привет, и чтобы у них было крепкое здоровье, пожалуйста, и хочу еще передать привет, особенно своей бабушке и дедушке. Сегодня хороший день, 1 июня, все выступления очень хорошие, и всех детей с праздником. Замела метелица город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей еще как, и румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас. Прячем потихонечку про запас. Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, дискотека, симпантин. Новый год, всем подарки под подушки. Отпускать Новый год никуда мы не хотим. Ветер зовет за собой облака вдаль, вдаль, вдаль. Если ты друга не встретил пока, жаль, жаль, жаль. Не похож на цветной лук, если рядом с тобой друг. Друга взять не забудь, путь другом верный всегда будь. Раным-раном петухи у нас запели, про весну красную возвестили. Прощай, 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 зимушка. Прощай, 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 зимушка. Уж проталинными снегом зачернели, стуж сосульки зонка зазвенели. Прощай, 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 зимушка. Прощай, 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 зимушка. Я узнал, что у меня есть огромная семья, и тропинка, и лесок, поле, каждый колосок, речка, небо голубое, это все мое родное. Всех люблю на свете я, это родина моя. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мячик. Рано утром солнце встало, солнце стало припекать, и села капель, звонка капает опять. Я рисую белым мелом облака, я мечтаю, будет день наверняка. Где тот ветер, что расправил крылья мне и моей стране? Кино идет, воюет свод, и до поля войны пожары. Счастливый май, любимый край, своих солдат,
встреча скорее. И все одно и сне увидел я во сне. Пришел с войны пожара, улыбнулся, что вьюга отмела, что ферма расцвела, и прадед с войны домой вернулся. Мартышка к старости слаба глазами стала, а от людей она слыхала, что это зло еще не так большой руки, лишь стоит завести очки. Очков она с полдюжины себе достала, вертит очками так и сяк, то к теме их прижмет, то их на хвост нанижет, то их понюхает, то их полижет. Очки не действуют никак, тьфу, пропасть, говорит она, кто слушает людских всех враг. Все про очки лишь мне налгали, а проку на власть в них нет. Мартышка тут с досады и с печали, а камень так хватило их, что только брызги засверкали. К несчастью, то ж бывает у людей, как неполезная вещь, цены не зная ей. Невежда про нее свой толк все к худу клонит, а ежели невежда познать ней, так он ее еще и гонит. Все. Я хочу поздравить всех, кто пришел с Днем защиты детей. И хочу сказать, каждый год тут проходит такое мероприятие, на главную сцену вызывают детей и проводят разные конкурсы. Я участвую уже второй раз. Я сюда вот приходил. Я, конечно, не победил, но просто за участие мне даже дали очень много подарков. Я очень рад, что пришел, поздравляю всех и желаю вам удачи и приглашаю вас на следующий год.